Здравствуйте! Это канал «Время на природе» и видео о том, как использовать минимальное количество дров для приготовления пищи, находясь на природе. Для приготовления пищи я использую подставку от походного самовара, на которую устанавливаю для тяги трубу диаметром 120 и длиной 250 мм. Труба из нержавейки. Вес трубы 400 грамм. Далее самодельная подставка из нержавейки, сделанная из старого котелка. В часто посещаемых местах обычно проблемы с дровами, но их и в этих местах больше, чем кажется. В результате получилась конструкция немного неустойчивая, которая топится обычными сучками. Чтобы их заготовить, не нужен даже топор. Сильный ветер может ее опрокинуть, а также мои неаккуратные движения, как вы видите на видео, тоже способны на это. Но в целом конструкция работает. Положив на лед камень и установив на него мою самодельную печку, я готовлю пищу прямо на озере. Подбрасывание сучков в печку привело к ожидаемому результату. Вода в котелке кипит, а в воде варится каша. Всем приятного аппетита! Верхняя подставка под котелок весит 200 грамм, итого получается 600 грамм дополнительно к моему снаряжению. В подобных конструкциях не требуется большое количество дров для приготовления обеда и чая, а также не нужно ходить на берег и рубить там деревья. Еще данная конструкция годится на то, чтобы при необходимости согреть озябшие руки, не уходя со льда. Итак, каша горячая, все так же, как на обычном костре. Мы видим прекрасное дерево на берегу озера, однако его испортили в целях разжигания костров. Это дерево рубят прямо на корню. Конечно, таким образом вы не согреетесь, как у костра, но вполне возможно приготовить пищу даже зимой.